людям. Для меня человек, который работает с вашим подсознанием, человек, который вообще работает с вашей внутренностью, вы рассказываете ему какие-то вещи, он должен иметь не только медицинское образование, он должен иметь еще и как минимум институт. Это обязательно, потому что вы рассказываете свои проблемы за 100 долларов. Ну, она говорит, что 100 долларов, я не знаю, сколько там. Она берет, но ну я бы ей и 100 гривен не дала, потому что она в себе разобраться не может. У нее 7 пятниц на неделю и там э -э короче. Не, не, не суть. Как они получают это образование? У, у Курсы у человека, который регрессолог, как я понимаю. Вот у нее э -э она когда-то давно одна из первых это придумала. Вот у нее есть свое шоу. Вот у нее там еще что-то, еще что-то. И вот, чтобы ты получила от нее вот эту бумажку, которая Филькина грамота по факту. Объясню дальше почему. Э, ты платишь, сколько она сказала мне? 1200 долларов. обучение не знаю сколько там 3-4 дня вот она дает тебе сертификат который вот этот покупается бумажка она ее подписывает штамп ставит что ты прошла ее курсы ты вносишься в ее друзья и ты как бы ее ученица и вот все остальные и вот это вот собирается эта пирамида которые платят по 1200 это уже мастера самое главное назор я ничего плохого не имею против такого рода я просто говорю про тех людей которые этому учатся я не говорю про шишки, я говорю про, про листочки, про корешки, как бы там ни звучало. Вот оно все, короче, собирается. Вот это собирается, получает вот этот, этот самый, начинает заказывать рекламу. Реклама на ютубе тоже, они не на ютубе, на инстаграме, все остальное стоит денег. То есть, если ты 1200 дала за учение, если ты покупаешь рекламу, если ты это самое, в массажном салоне, я вам скажу, какая зарплата, от 15 до 20 тысяч гривен. У нее двое детей, Помощи из нее у нее нет, это правда, она все сама старается. Как-то петляет, молодец, не каждая женщина так сможет, за это уважение и все остальное. Ну, вот такие деньги на какие-то обучения, на перспективу она находит, да. Ищут на операцию, что я делаю? Во-первых, сразу начали высвечиваться, мне начали писать наши общие знакомые, ты видела, я говорю, видела, но я типа не в курсе, это самое. Я звоню человеку, будем так, я буду чуть вуалировать, потому что это же еще как бы не конец. Завуалированная, и спрашиваю, что, боже, ничего себе такая стоимость, 250 косарей. Я вам скажу, что я свою операцию делала на открытом сердце в частной клинике за 240 тысяч гривен. Вот такая у меня был прайс. Частная клиника Киев Добробут. У меня есть чеки, я могу их предоставить анестезиологу было оплачено 18 тысяч гривен. Это все официально, это все через банк платилось, это все в клинике официально. То есть, когда я ездила на проверку, мне сразу сказали, мы тебе будем делать то и то. Я знала, что мне будут делать. Я это не понимала, но я знала. И мне сразу выставили счет. Единственный плюс, который мы по этому счету заплатили, это было 6 тысяч гривен, плюсовая одна сутка в реанимации, которую я специально, я должна была быть три дня в реанимации, но я попросила еще сутку, потому что у меня этот дренаж был очень болючий, и катетер стоял в мочевом пузыре, ну как, в письку засунули, да. И я не хотела, чтобы мне это все доставали, потому что там мне кололи хорошие таблетки, и, короче, я там лежала, мне там нравилось. В ре реанимации под этими всеми, э, тут, тут, короче, все датчики. А простая палата меня переводит, уже все это достают. И я вот этого очень дико боялась, потому что у меня очень все сильно болело. Короче, еще одну сутку в реанимации мы доплатили. Поэтому у меня возник вот такой вот диссонанс. Как может операция, которую она даже не знает. Она потом ко мне позвонила, когда я записала первые сторизы. Что я сприс... Получилось как? Я позвонила э, узнать лично. Мне сказали, что должны сделать что-то типа такого цена от 30 до 50 до 60 тысяч гривен. Полторы тысячи долларов. Ну, грубо говоря. Откуда взялась сумма 250, непонятно. Другие не только я одна, начали тоже записывать, как бы ее не отмечают, ну, просто знают ее. Я даже нашла, как зайти к ней на страницу и посмотреть, как она просила эти деньги. Я ее знаю как облупленную, поверьте. Когда у нее печаль, она плачет, она, она очень эмоциональный человек, но когда она пиздит, она улыбается. Вот просто элементарно, когда она хочет соврать, у нее появляется улыбка. Это просто сразу Почему, я думаю, она завысила цену? Во-первых, я, скорее всего, наверное, думаю, что она не надеялась, что ей помогут. Те, кто пообещал ей помочь, это родственники, скажем так. Я думаю, что, наверное, не было у нее просто уверенности. И когда она поставила сумму такую, какую она хотела, это было изначально 69, и когда у нее вот эта сумма прилетела за меньше чем 24 часа, у нее просто открылось второе дыхание, и она подняла ставку на максималочку. То есть она просто увидела, что она может получить больше. А когда ты ведь даже играешь в казино, ты, ты можешь, ну, азарт. Вот почему. Я записала ролик. Она сама выставила, что она эти деньги собрала, и она повысила планку. Это заметила не только я. Короче, я записываю сторизы, говорю, что ты спекулируешь. Мне же сказали, какая там ей предварительно. Она мне звонит. Мы с ней базарим, короче, она сразу, конечно, с наездом, потом она уже по-хорошему. Я была непоколебима. Я знаю ее, я говорю: ты если записываешь это видео на разговор ну, не видео, а звуковой. Да, она мне по видео позвонила, я камеру не включала. Не хочу, не считаю нужным. Она отчеты не включала. Я говорю, слушай, я не хочу, чтобы ты это записывала. Даже если записываешь, я сейчас озвучу свою точку зрения. Когда я начала уже говорить, что я. не верю ей, и я понимаю, что она что-то записывает, и очень адекватно, красиво, без матюков, без ничего, все говорила. Я говорю, я не верю тебе, и так может не верить много людей. Почему? Объясню. Ладно, я не верю, но это еще куча наших знакомых. Хорошо, как она говорит вы не скинули деньгами, правда я хотела, честное слово я уже хотела нести прям ну, в руки не переводить, а в руки, просто я хотела знать или это правда, потому что я честно сомневалась, еще увидев как она это просит, как она это озвучивает ну не верю, знаете я понимаю, что ей не надо ползать там в слезах, в соплях, вот после разговора со мной она начала записывать видео где у нее была истерика, она матюкалась она вот психовала, вот это была вся она, вот это она была по-настоящему эмоционально и вот тогда я ей поверила не, не просто что я как вампир насосалась ее эмоции что вот я довела ее до сказу и я увидела я услышала правду она мне начала говорить что должны сделать сначала это потом кардиограмм оказывается ребенок с холдером ходил действительно все все эти проблемы есть тут она не собрала ни разу но вот это варьирование цены лично как я считаю это конечно не доведи господь кому-то такое пережить операции и все остальное как я это вижу? Если человек оглашает сборы, можете меня поправить, можете меня пульсосить под комментариями, пожалуйста, пишите. Вот в этом видео ничего удалять не буду, вот реально, что напишите обо мне, вот аж самое интересно почитать. Когда ты выходишь за уровень, я это тоже говорила в своих роликах, за уровень, когда ты собираешь деньги, ты должна предоставить документацию. Здесь не должны входить татуировки, которые ты делаешь, маникюры, педикюры. Эти деньги не входят. Твоя красота, одежда, которую ты одеваешь ребенка на операцию, ты собираешь определенную сумму денег, которую помогли тебе собрать люди именно на манипуляцию. Хирургическое вмешательство. Ни покраска волос, ни новые шмотки. На это деньги не должны идти. Обеспечивать своего ребенка ты должна сама. Вот эти деньги, которые ты же как-то жила без этого. Конечно, если тебе сейчас на голову капнули куча, можно, она сразу заказала рекламу у блогеров своего канала, ну не канала, а своего э, шоу, в котором она лючит людей. Короче, она сразу она заказывала рекламу у блогеров, понимаете? Блогеры берут минимум 100 долларов за одну стори, смотря там, кто это самое. Откуда я это знаю, это мне люди пишут. Я везде заблокирована, зайти не могу. Она меня закрыла по всему на свете, но это не важно. Короче, вот почему я говорю, что... Мне ви видео, если вы не видели мои предыдущие, то посмотрите, пожалуйста, вы там заметите. Я говорила, я была у одного врача, который сказал, что мне пизда и мне надо резать. Я выдержала, пошла к другому врачу, к пятому, десятому, и вот так вот. Нельзя сразу лететь. Кардиология такое такое я вот просто не, не просто с тем стыкалась. У нас в семье есть ребенок, у которого тоже сердце. Все нормальные хирурги стараются, чтобы ребенок перевалил за 18 лет, чтобы делать какие-то манипуляции в сердце. Это клапан, это подтяжка, там аорты, все остальное, чтобы сердце по максимуму выросло. Потому что чем раньше ты делаешь, тем быстрее придется делать повторную операцию, потому что сердце растет вместе с телом. Все подтвердят. Поэтому сразу ложить ребенка вот просто, что тебе так, тебе надо разобраться. Она говорит, что ей сказали, что надо будет дать взятку врачу. Ой, сильно багато операцій у нас в Україні дітям делают по серцю безплатно. Це інститут серця, це що розбили нам дитячий це лікувальний центр, да? Ахмаді Ахмадіт. Стоїш в черіть, записуєш ребёнка. Якщо ти така борза, така крута, що ти придумала збирати гроші, ти могла б пройти ще кілька врачей і, можливо, стати на безплатну операцію. Легче всього. А я ж говорю, вона просто не очікувала, що стільки буде бабла. взъелась не только на меня, но и всех остальных, но я как была самая близкая подруга, поэтому как бы я типа получила самую большую дозу хейта. Я вам скажу еще сейчас, вот чуть-чуть, бы -чуть, уже 27 минут рассказываю. Я в свою очередь, после того, как мы лично с ней поговорили, я удалила сториз. Я думаю, ну вот правда, как-то я подумала, что может быть я поспешила, я все удалила успела посмотреть 800 человек. В среднем просмотре сторис у меня от 1500. 1200-1500 это стабильно, даже если это просто открытка с котенком. Это, ну, такие у меня просмотры. На второй день не скидывают, что он, э, она палит свечку. Это вам сегодня, короче, это самое, там я вроде, у меня где-то сохранено вообще на столе. Короче, свечку она мне за здравие ставит. Это меня выбесило очень сильно, и я просто взбесилась страшно. Я уже, уже не, не, не тримала себя в руках. Я пошла тоже в церковь, взяла тоже свечки и поставила за здоровье ей, заказала за здоровье ее детей. Заказала также за упокой своих дедушки, родственников, всех остальных, себе за здоровье поставила, купила свечки, и себе там что в соли мылась, дальше тоже были, знаете, как шутки. Она позиционировала сюда себя как ведьма, что она проклинает, и когда вот все что-то происходит, она, короче, такая сильная, она ляпает языком, что в голову придет, и что у нее черты за ней. Есть видео на ютубе, где ее в гипноз водили, то она говорила, что у нее и матка черная, и черты за нее там договор какой-то, где-то ее продали, там я говорю в голове хуер буер происходит или было мне дело до этих денег нет не было зачем я это говорила несправедливость обман и я считаю что она пиздела вчера была у ребенка операция я написала ей сообщение Просто в спілкування, знаєте, такий, як з телефону відправляється, бо я везде заблокована. Я написала їй, що бажаю, щоб операція пройшла хорошо, бажаю, як говорится, ні пуха, ні пера, храни вас Господь. Вона сказала, йдіть нахуй. Ты мне столько говна сделала, короче, все остальное. Для чего я это написала? Написала, потому что я так посчитала нужным и это просто подтверждение, что к ребенку никакого типа отношения не имею и все остальное. Просто вот она настолько себя плохо в моих глазах вот эти все по, по это самое, я, конечно, чуть-чуть погорячила что я вообще это все влезла. Но если я уже это, как говорится, заколотила, то я мушу объяснить свою позицию ровно конкретно. Я считаю, это правильно. Выговориться вот так, как я говорю, чтобы никто не думал, что недоговорки. договорки. Это все длилось очень давно, очень было и много хорошего, очень много было и скудного, как везде в жизни. Ли будем мы общаться, сомневаюсь, что после всех вот этих перипетий будем мы сомневаться. Еще раз скажу, что я не верю в то, что такая огромная цена. Я не знаю, будет она выставлять отчет или не будет, опять же скажу, я все заблокирована везде, не знаю, что там, как там, надеюсь, что операция все-таки у ребенка прошла хорошо, спросить у кого-то тоже, типа, ну что я буду звонить, что а там, как. Я вчера позвонила, как бы, чисто... ой, не позвонила, написала, как бы, знаете, чуть-чуть переобулась. Можете сказать, что я переобулась, пусть будет так. Я могу и деколи и узнать, что я десь не права, что я знаете, скипишнула. Но опять же, я придерживаюсь своей конкретной линии, что не может быть такая большая стоимость. Не, она может быть, но она должна быть по официальному какому-то, типа, прайсу. Если нет, то положи ее в хорошую клинику, ну, вот если уже так цена такая вопроса, либо взятку дать, либо в хорошей клинике уже официально под крутыми приборами. Я же даже не знаю, где она делает, куда ее направили. Она же это все не показывает. Она как сказала, вы не имеете, я, вы не имеете вообще вам не надо знать. Это моя инди и Особиста інформація, де я лікую дитину, які в неї діагнози, я не, не маю вам взагалі нічого поширювати. А 10 карточок відкрить, відкрити, валюта така, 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 показувати свою карточку, я збираю ребенку на, на операцію, це вона може робити. Да? То як у кого просто сьогодні якийсь скудний день, скаже, я завтра йду йду удаляти, давайте скидывайте, розповідайте. І заказувати рекламу, Попрошу заметити, это ж мені реклама вискочила, її в страниці. она собирает деньги, понимаете? То есть она рекламу заплатила. Я вообще скажу, я знаю, как люди в отчаянии, они меньше всего думают про какие-то внешние, там, ну, вообще, вот знаете, они живут просто вот до этого дня, переживают его, выдыхают и живут дальше. И то, что мне там, кстати, она говорит, что тебе воздастся, тебе отдастся и все остальное, я могу сказать одно. А почему ты думаешь, что тебе не воздалось за все то, что ты желала мне? Почему ты думаешь, что вот все неудачи в твоей жизни, которые тебя сопровождают, то есть это не воздалось тебе за то, что ты наделала и кому ты больно сделала. Тут не только я, я еще такая по лайту. Она некоторым очень больно сделала, очень подло сделала, очень страшно сделала. Я не говорю, что типа там вот это воздалось ее ребенку. К сожалению, оно все ложится на детей. К сожалению. Как-то так карма, а может это не карма, я не знаю. Я не эстрессенс. и я не ведьма, как она, и я не полю свечки, э, ей не не возвращаю карму и все остальное я этим не занимаюсь, этого не могу. Я живу свою справедливую жизнь, я отношусь к людям ровно так, как они относятся ко мне. Я всегда стараюсь помочь и всегда очень ответственно отношусь к своим словам. Иногда бывает, бываю горячая, но только в этом случае. Просто настолько она меня стригерила вот этими своими повторениями за мной, вот этими какими-то сабантуями, саботажами. Где-то там она на меня наговорила, вот это все во мне накопилось и вылилось, конечно, нужно было мне не так рано это все начинать, надо было уже позже, ну уже, как говорится, что сделано, то сделано. Я еще раз повторюсь, что я всегда желаю детям здоровья, счастья, у меня сама мать, и я, понимаю, я просто боюсь себе представить, что такое, когда дети болеют, я знаю, что это такое. Я сама пережила операцию на сердце, я знаю, как тяжело потом реабилитация и все остальное. Единственное, что я могу сказать, что не надо с меня делать корень зла, и нужно смотреть себе в зеркало и вот как я честно сегодня откровенно сказала за все, то наверное ей тоже надо вот так стать перед зеркалом попросить у Бога прощения первым делом и сказать, что извини меня, боже, за то все, что не мне сделала, а всем остальным, потому что причинила она очень много боли, очень много вранья, очень много всего, что я уже просто даже озвучивать не буду. Все, надеюсь, я эту ситуацию выставила. Напишите, как вы думаете, что вы считаете. Опять же, я не хочу себя отбеливать, я поступила вот так просто на глазку. Я уверена, что любая из вас, когда-то может плюс-минус, была в похожей ситуации. Некоторые говорят: а я бы промолчала, мне не треба не тих проклений. Хай суби живя, я хочу, у меня все заебок. А вот видите, у меня не выдержала, не выдержала я вот этого всего. И опять же повторюсь: я не говорю, что. То стоимость была не такая. Я говорю о том, что не было конкретно доказательств, что такая. Она сама сказала, что она должна давать все в конвертах. Так не должно быть. Если мы уже такая нация, и мы хотим что-то менять, то у нас должно быть трошки правильно, по-инакшему. Уже хватит уже этого пхать всем в конвертах. Тем паче у нас очень крутые клиники за такие деньги. Можно делать и действительно при крутому оборудовании и все это. За 6 тысяч евро можно ребенка было бы уже и в Германию где-то свозить и все остальное. В общем, дело не в том. Она, мама, она, кстати, как мама, она неплохая, я вот еще тоже добавлю, она детей таскала везде: на все фотосессии, на все праздники, на все. Она могла не спать по два дня. Она, как мама, очень хорошая. То, что она не, не, не мягкая, не такая, знаете, что муси-пуси, это да. Но! в свою очередь, как мама, она действительно такая, что она и пройдя и крем и, и рем. И, и, и вот поэтому она как мама, видать, у нее не было возможности, просто по-тупому она вот это вот все заколотила, по-тупому. Но в целом, не доведи Господь, но будет знать, что знаете, потому что ну, могла не я это вытянуть, М -м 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 много кто говорил. Знаете, кто-то бы залупился, пошел бы узнавать, были бы проблемы. Ну, короче, то не важно. Берегите себя, не вмешивайтесь ни в какие катавасии, оно того, блядь, не стоит. Вас потом будут проклинать, на чем свет стоит, слать вас нахуй, ставить за вас свечки, э, желать вам, чтобы вы сдохли, короче, и все остальное. Из-за того, что вы просто что-то скажете. А если хотите, говорите и посылайте их так же самое к кебене матери. Ходіть в церкву, моліться одному Богу, в кому ви вірите, і живіть по справедливості. Ось така історія. Надіюсь, ми мене зрозуміли, не зрозуміли. Ну, коротше, я старалася об'яснити це все. А я вас всіх люблю цілую, підписуйтесь на мене в інстаграм, тоді ви будете завжди перші бачити, що відбувається в цій житті.